Так, всем привет! Приехали мы на Затон попробовать половить, что-то там народу как в городе. И вот выехали на вот такой вот красивый участок реки. Тут гладь, красота. Ни разу здесь жереха не ловил. И судака ни разу здесь не ловил. Как-то отдыхали летом. Ну, сейчас попробуем. Обрывистый берег должен быть. Смотрим. Так, обошел, наверное, метров 300 реки. Обкидал его берамлика с мастерами. Жереха нет, всплесков нет. Красота и гладь. Ничего, двигаемся дальше. И да, знаете, за что я люблю Полесье? Посмотрите, какие дубы. Чтобы вы понимали масштаб. Вот смотрите, это я возле дуба. Красотища. Так, пока я ходил, смотрите, какого зверя поймал. Евгений. Карась. Был четкий удар, я засек, сразу подумал, что зацеп, потому что она просто стояла. Потом смотрю, идет, я подумал, там уже судак, я не знаю на сколько килограмм. Потом... Ну, короче, карасик в нашей реке тоже двигается. С последнего времени поднялся к нам с низовий. И теперь это у нас как тоже уже основной вид на реке. Это куст или рыба? Это рыба. Это рыба. Да какая рыба? Ты что гонишь? В натуре. Окунь. В прямом. Тихо, без матов. Глаз двойным. Красивый окунь. Окунь красивый. Вообще. Блин, такой тычок был. Но по палке вообще не пойми. Окунь, окунь. Ну, красота. В заглот. Двойным. Ништяк. Не, ну могло бы быть и нет. Пал, если палка перегорит, то грусть будет, да? Вот ты ж, ну, молодец. Чтоб ты жив был. Ну я же говорил. Понятно. Давай, теперь твой выход. Ну, в конце концов, жареное вредно. А сырое в данном случае синевое опасно, поэтому... Бля. Ну, поэтому ты решил фишку лучше. Просто я знал, что, ну, такая ситуация возможна. Да? Ну, конечно. Ну, по крайней мере, твои ожидания не... Да, кстати, хуже всего, когда ожидания
и реальность не совпадают. А тут как бы Все совпало. все совпало, поэтому жаловаться вообще грех. Поэтому ты не разочарован. Да, разочарование в жизни это хуже всего. А так, в принципе... О, дубль 2. То есть ты палочку все-таки понадежнее, да? Не? Нет, я не взял. У меня в жизни ничему нет. Ага. Ну понятно. Ага. Позовешь, когда плохо все будет. Такая уже. Я так понимаю, может быть хуже. В другой раз, наверное, будет лучше. Непременно. В принципе, если со старту давать такой уровень, то в следующий раз, ну, сложно сделать хуже. Ну, может быть не соленые, но... Все, приятного аппетита. Да. Так, ну что, проловили мы немножко там людей что-то понаехало, целую жменю. Решили мы переехать на старые места, там, где ловил жереха, водичка подупала, развели вон костерчик, покушали, пожарили. И сейчас на вечернюю зоречку как раз люди разбежались, разошлись. Попробуем выманить шереспера. Все та же палочка, все тот же китайский воблер. Попробуем. Короче, много забросов, много попыток, но так ничего не поймалось. Ну, вот такая рыбалка, прогулка по свежему воздуху, отдых, покушали. Ну, 2 рыбки видели, и то хорошо. А жерех не знаю, отдыхает. До встречи на водоеме.